Это новости на БТБ. Здравствуйте. Гуманитарная помощь из России под эгидой Красного Креста поступит в Украину на таможенном посту в Харьковской области. Маршрут до Луганска также уже определен. Колонна будет сопровождаться представителями ОБСЕ. Такие решения были приняты на заседании контактной группы в виде видеомоста, которое прошло в понедельник. В заседании приняли участие представители так называемой ДНР, в то время как представителей ЛНР не было. По словам экс-президента Леонида Кучма, в Луганск будут доставлены не только российские грузы, но также помощь Украины, ЕС и США. Распределять помощь будут представители Красного Креста. Прежде всего ее должны получить больницы, детские сады, интернаты и нуждающиеся люди, но не боевики, подчеркнул Леонид Кучма. Напомню, автоколона с грузом гуманитарной помощи из Федерации отправилась во вторник из Нарафаминска к юго-западной границе России. Красный Крест поддерживает проведение миссии гуманитарной помощи для Востока Украины, которую инициировал Петр Порошенко. Организация готова предоставить международной миссии любое содействие. Об этом заявил президент организации Петер Маурер во время телефонного разговора с президентом Украины. Стороны достигли договоренности о том, что Красный Крест берет на себя решение всех организационных и логистических вопросов международной миссии. Также в Украину будет направлен руководитель регионального отделения Красного Креста. 다. Россия может ввести в Украину военные силы, прикрываясь гуманитарной миссией. Об этом заявила представитель Государственного департамента США Мари Харф. Россия не имеет права вмешиваться в дела Украины. Поэтому дипломат советует Киеву давать согласие на каждую акцию, которая проводится на ее территории Федерации. США снова обращают внимание на наращивание России военных сил на границе с Украиной. Это можно расценивать как подготовку к ведению войск на украинскую территорию под предлогом миротворческой или гуманитарной миссии. Террористы самопровозглашенной республики ЛНР открыли охоту на своих главарей – Болотова и Здрелюка. Об этом сообщили в кризисном медиацентре. Информации о раненых и погибших сепаратистов пока нет. Напомним, Служба безопасности Украины обнародовала запись перехваченных разговоров офицеров ФСБ и ГРУ Российской Федерации, во время которых обсуждается необходимость ликвидации лидеров сепаратистских организаций. Более подробно о ходе АТО нам расскажет Андрей Луценко. Он работает в кризисном медиацентре и на связи со студией телефоном. Андрей, добрый день. Какие у тебя есть новости? Добрый день, студия. Где ты? именно с ситуацией, которая сейчас происходит в зоне АТО. Представитель СНГУ Ангел начал свое обращение с подтверждением, что Украина делает все для помощи мирному населению, которое оказалось в зоне конфликта. Однако предоставление этой помощи осложняется противостоянием в зоне АТО. Украинских силовиков привело к ослаблению позиций боевиков и их отступлению на территорию Луганской области. И сейчас значительные скопления противника сосредоточены в районе Шахтерска, Снежного и Зугрета. Накануне интенсивных боев продолжается разведка позиций противника, при этом за последние сутки украинские военные вступали в столкновения с боевиками как минимум 24 раза в пунктах Степановка, Красный Яр, Донецк, Успенка, Андреевка и так далее. С российской стороны при этом продолжается обстрел украинских войск и блокпост у села Камушино находился под обстрелом более трех часов и кроме того ночью блокпост в районе пункта Успенка оказался под огнем из установок ГРАД, который производился с российской стороны. При этом продолжаются поставки оружия боевикам со стороны Российской Федерации и факт подобной военной поддержки параллельно с предложениями гуманитарной помощи особенно циничен, как отметил Андрей Лысенко. В свою очередь замглавы администрации президента Валерий Чалый при этом неоднократно подчеркнул, что речь идет не о конвое, если мы говорим о гуманитарной помощи, тема которой вот поднималась ранее, а именно о колонне гуманитарных грузов. Военное сопровождение выполняться не след, что соответствует принципам деятельности Красного Креста. Ну и что касается доставки гуманитарной помощи, отвечать за нее, как я уже сказал, будет именно Красный Крест, но при этом будет согласовывать ход доставки грузов, в том числе и российских, с украинской стороной. Это, конечно же, касается пункта пропуска, где все грузы пройдут дополнительную проверку. Ну и на данный момент согласовывается также система распределения гуманитарных грузов. Они должны достаться именно мирному населению, а не представителям боевиков, как вы правильно подчеркнули. При этом последние так и не вышли на контакт именно с точки зрения максимального обеспечения и распределения гуманитарного груза среди мирного населения. Но ну и, собственно, сейчас также продолжается выяснение нужд среди населения, что именно, какие именно, какая именно помощь нужна, какие именно грузы нужно доставить. И, соответственно, миссия будет реализована после проведения всех этих а, консультаций. Ну и в завершение отмечу, что все представители украинской стороны в очередной раз подчеркивают, что делают все необходимое для обеспечения гуманитарной помощи у жителей и для как можно более быстрой реализации мирного плана, который предложил президент Украины Петр Порошенко. Студия. Да, спасибо Андре за свежую информацию о проведении Антона востоке страны. Напомню, с нами на связи был наш корреспондент Андрей Луценко с Кризисного медиацентра. В Москве сегодня состоится акция в поддержку целостности Украины. Она посвящена патриотам, погибшим, защищая Украину и называется «Вечер памяти и скорби». Мэрия Москвы согласия на ее проведение не дала, поэтому люди соберутся на Пушкинской площади без каких-либо плакатов или транспарантов. Оттуда участники акции направятся к посольству Украины в России. Там активисты возложат цветы, зажгут свечи и почтят память погибших. Нацбанк предпринимает активные шаги по оздоровлению банковской системы. По словам главы НБУ Валерия Гонтарева, уже состояли стресс-тесты 15 крупнейших банков страны. В очереди на проведение аудита еще 20 банков. По результатам стресс-тестов будут приняты решения о докапитализации финучреждения с учетом негативных сценариев, связанных с аннексией Крыма и ситуацией на востоке Украины. Валерия Гонтарева опровергла слухи о существовании так называемого списка из 50 банков, которые могут быть признаны неплатежеспособными, о чем ранее сообщали некоторые СМИ, а также о желании избавиться от мелких банков. А вот от неплатежеспособных банков и финучреждения, которые отмывают средства, финансовую систему очистить необходимо, считает Валерия Гонтарева. Макроэкономических оснований для существенных курсовых колебаний нет, утверждают в Нацбанке. Так, по сравнению с прошлым годом, в первом полугодии 2014 значительно сократился дефицит текущего счета платежного баланса почти в три раза. Кроме того, страна последние месяцы получает существенные объемы внешнего финансирования. В частности, в августе мы ожидаем получить 500 миллионов долларов от Мирового банка и решение о выделении почти полутора миллиардов долларов от МВФ. Как заявила председатель НБУ Валерия Гонтарева, давление на обмены курс гривны было вызвано реакцией экономических агентов на военный конфликт на востоке государства. И эта ситуация временная. В то же время для успокоения участников рынка Национальный банк использует механизм валютных интервенций. При этом НБУ не собирается отходить от политики гибкого курса образования. Ну и нынешний курс гривны не соотносится с реальными экономическими показателями, считает профессор Махстрикского университета экономист Бертрат Канделон в интервью журналистам БТБ. Одной из основных причин удешевления гривны эксперт называет военный конфликт на Востоке и добавляет, после завершения, а то украинская валюта должна укрепиться. Просто политическая обстановка такова, что давит на обменный курс. И если бы на курс действовали только объективные макроэкономические факторы, курс был бы выше. Однако сейчас отделить политические факторы и фактор конфликта от финансового сектора не получается никак. Я могу сказать то, что когда война завершится, когда политическая ситуация станет более стабильной, гривня подорожает. Евросоюз планирует начать переговоры со странами Южной Америки о санкциях против России. Брюссель попробует убедить их прекратить продавать России сельскохозяйственную продукцию, которую Кремль запретил возить из стран ЕС. В частности, Бразилия пытается наладить поставки в Федерацию курятины, говядины и свинины. Чили может восполнить дефицит океанской рыбы. Европейцы не могут заставить южноамериканских бизнесменов не торговать с Россией, однако хотят положить конец поддержке Москвы на дипломатическом уровне. Взамен странам Южной Америки планируют увеличить квоты и снизить пошлины на поставки сельхозпродукции в ЕС. Беларусь и Казахстан отказались поддержать запрет России на импорт продовольствия стран ЕС. По словам белорусского лидера Александра Лукашенко, запрет России не касается его страны. Минск будет покупать любые необходимые продукты. Придерживается такой же позиции и Казахстан. Вместе с тем Минск поддержит Москву в вопросе транзита европейских товаров на территорию России. Запрещенные Кремлем продукты пропускать не будут. На этом у меня пока вся информация, до встречи уже меньше, чем через час.